Ранку в ефірі програма рано вранці настав час нашої постійної рубрики «Гостєвий майданчик. Сьогодні у нас у гостях фіналіст ікс факторум, автор та виконавець пісень Владислав Курасов. Доброго ранку! Здравствуйте, Владиславе. Ви з дитинства йдете стежиною такою творчою, музичною. Чи не хотілося вам колись звернутися з цього шляху? Ні, ніколи. Я думаю, що це єдине, те, що я вмію. і. то, чем я живу, то, чем я занимаюсь, это с самого детства. И поэтому очень сложно представить себя без музыки и себя без, сейчас без такой работы. У вас творчая родина? Нет, семья не творческая, но, знаете, всегда, всегда, у меня очень большая семья, моя мама четверо детей, и у нас всегда был такой некий балаган дома, в хорошем смысле этого слова. И у нас всегда было много музыки, много танцев, много веселья, поэтому я думаю, что это также повлияло на то, кем я стал. Тобто у вас ніякої не було підтримки з боку батьків? Ні, я не з музикальної сім'ї, як прийнято говорити. такого не було. Ви брали участь у багатьох конкурсах, і багато ви були нагороджені. Скажіть, який конкурс вам запам'ятався найбільше і чому? Ну, на самом деле, не так много у меня. Нет, конечно, конкурсов в детстве, когда ты участвуешь там в разных этих всех вокальных детских конкурсах, это несколько другое. Если говорить о шоу, да, то, ну, X-Factor, потому что это был достаточно долгий процесс, практически полгода ты живешь там, ты работаешь каждый день, ты да, там как-то конкурируешь с кем-то. После была победа также шоу этого же канала «Звездный ринг», и вот совсем недавно был национальный отбор на Евровидение, что, в принципе, это все интересно, но Евровидение это, наверное, был такой яркий, яркой вспышкой сейчас, потому что X-Factor был со мной еще практически пять лет назад, то Евровидение то, когда сейчас я уже несколько вырос, я креп как артист, я креп как личность. И мне было интересно попробовать, насколько же сейчас мне будет интересно состязаться с кем-либо. И понял, что, конечно, все-таки, когда ты доходишь до определенного этапа и развиваешься в в той или иной степени, ты понимаешь, что музыка — это, в принципе, не конкуренция. То есть, конечно же, наверное, любому артисту все-таки не очень хочется принимать во всем это участие, а больше хочется творить и просто, чтобы его музыка была услышана, нежели бороться за право. Я знаю, что на отборе Евробачения конкуренция происходит не только на сцене, а и за кулисами. А на x факторе эта конкуренция отбывалась за кулисами? Ну, на самом деле, если сравнивать x фактор и Евровидение, то могу сказать, что на Евровидении конкуренция была как раз таки меньше, чем на x факторе Потому что, вы знаете, когда я приходил на x фактор во-первых, мне было всего 16 лет, и было больше конкуренции, потому что все же новички, никто, уже, никто до этого не стоял на большой сцене. Всем хочется вырвать этот кусок счастья. Поэтому, конечно же, там идет больше, может быть, каких-то там неких закулисных стычек. Хотя с течением времени это все уже воспринимается достаточно ровно. То на Евровидении все артисты в той или иной степени состоявшиеся, все знают, чем они занимаются. У каждого своя аудитория, все просто пришли делать свое дело да, и бороться за право представить Украину на Евровидении. То есть не было какой-то там конкуренции, что кто-то кому-то что-то подкладывал. Все достаточно адекватно, и мы даже больше, скажем, очень редко пересекались с кем-либо на площадке, потому что у всех был расписан свой график репетиции, мы приезжали и виделись практически только вот в съемочный день в субботу. Я знаю, что вы не из Украины. Ваши батьки, они тут живут, или нет? Я родился в Беларуси, долгое время жил в России, вот уже пятый год живу в Украине. Мои родители сейчас живут в Украине, в России. Это, видимо, я хочу, чтобы они жили в Украине, поэтому у меня есть такой... А как это так вам удалось выбраться до нас? А, да, да на самом деле все было легко, я закончил школу и собирался поступать в Москву, в музыкальный, музыкальный университет, но узнал о кастинге X factor Прыгнул в автобус со своего Краснодара, потому что достаточно Кубани и Украина достаточно близко находятся. Приехал, в принципе, прошел кастинг, и все так закрутилось, а после понял, что Киев это мой абсолютный город. И Украина, в принципе, это моя страна. И сейчас я сложно представляю себе именно свое место жительства в другом месте. И к тому же, это страна моих предков, моя мама родилась на Украине, моя бабушка родилась на Украине. Просто судьба их как-то так или иначе переселяла в какое-то другое соседнее государство. А ваши батьки, они приезжали на Украину, чтобы поддерживать вас? Да, постоянно, вот совсем скоро ко мне мама должна приехать в гости. У нас очень хорошие отношения, несмотря на то, что мы живем в разных странах, и, не знаю, может быть, даже у нас несколько разные взгляды на жизнь. Батьки пишаются вам? Да, безусловно. После того, как вы побывали у конкурсе X Factor, вы подписали контракт с продюсерским центром СТБ. Mm -hmm. Но после сколько там лет, может быть, да, прошло? Да. После года вы решили делать сольную карьеру. Почему? На самом деле это было достаточно обоюдное желание вместе с продюсерским центром. Они, я безумно им благодарен, они очень много сделали для меня после проекта. Они сняли мне два замечательных клипа, была огромная пиар-компания, не знаю, там это были Печатки во всех журналах мы собирались ехать в большой глобальный тур. Ну, то есть было очень много работы и очень большая команда над этим работала. И мне оставалось, грубо говоря, только вот наслаждаться тем, что мной происходит, и со мной происходит, и работать. Но за этот год я понял, что как сказать, до того, как я подписал этот контракт, я мечтал о таком контракте, да, чтобы все, так сказать, было на готовеньком и достаточно было просто пользоваться тем, что тебе дано свыше, как какой-то природой. потом я все-таки понял что мне очень хочется самому контролировать то что я делаю я не как оказалось не тот артист который может быть вот в неких тисках да и когда дело касается той музыки которую нужно делать если я делаю то что я не люблю то это очень видно и у Зритель просто никогда не полюбит это. Я понял, и мы очень обоюдно разошлись. И я, конечно, первое время жалел, потому что было очень тяжело, очень тяжело самому собирать снова свою команду, искать бюджеты, развиваться и так дальше и так дальше. Но сейчас уже прошло два года, и я вижу результаты. Мы также продолжаем снимать замечательные клипы, участие в Евровидении и так далее. Мы медленными, но верными шагами уже по моей траектории двигаемся вперед. Сколько у вас было конкурентов на Евробачине? конкретно в моем эфире 9, и вот одна 8, помимо меня, и вот одна из них Джамала, которая как раз таки представит Украину. Как вы думаете, чего вам не выстачило для того, чтобы перемогти? Вы знаете, такая ситуация, та песня, которая, с которой я, слава богу, что попал в этот отбор, потому что было полторы тысячи заявок, и вот выбрали эти 18 для меня, это уже было здорово. Я написал ее еще два года назад для отбора в 2014 году, вот как раз тогда, когда я был в в контракте продюсерским центром, у нас тоже была идея выдвинуть меня на отбор, но что-то вот тогда не сложилось. И эта песня, собственно, так у меня и лежала, вот специально для Евровидения, так как я большой еврофан и действительно знаю, что там побеждает и что нужно. То есть, естественно, когда я узнал об отборе, я сразу же <coughs> отправил свою заявку. И, возможно, я допустил ошибку в том, что, знаете, у конкурса Евровидения есть некий формат, некий формат музыки, формат артистов. И я решил, что нужно действовать по, наверное, каким-то определенным законам Евровидения. И я, мы сделали абсолютно такую хорошую, качественную, но достаточно форматную евровизионную песню. Она мне очень нравится, я считаю, что она имеет место быть. Я, мы пошили костюм там с замечательным дизайнером специальный, который, вот, как нам показалось, выгодно представит меня. Но судьям, на их взгляд, вот не хватило какой-то оригинальности. Я, отчасти, не повністю, але в чомусь то нагласен в тому, що, можливо, можна було ризикнути і показати себе на 100%, і тогда б результати були інші. Ну, я ще так молод, у мене ще буде много шансів. Все попереду. А чи не здається вам, що з роками якось зміст Євробачення він змінюється? Я маю на увазі, що от раніше дійсно перемагали пісні, які були ноу-хау, якісь угу. нестандартні. А зараз все, як ви кажете, пішло по такій конвіті? Ну я могу так сказать, что вот формат именно песен на конкурсе Евровидения, он все-таки сохранился. То есть действительно побеждают очень форматные простые песни. Исключение, может быть, была Ларин в двенадцатом году, которая сделала что-то в музыкальном смысле, что-то не евровизионное. Но в последние годы, если посмотреть тенденции, побеждают образы. Кончита, не знаю, там та же Ларин, то есть побеждает необычный образ. И очень хочется, и мне кажется, что от Украины сейчас очень правильная заявка. У Джамалы в музыкальном, в музыкальном плане она очень разрушает эти тенденции Евровидения. И я надеюсь, что это будет таким первой каплей в это евровизионное море, чтобы поломать стереотипы. Вы сподеваетесь на ее Богу? Я реалист, я не думаю, что Украина получит победу в этом году, но я уверен, как всегда, как и все годы, Украина будет очень достойно выглядеть, и Джамала одна из тех, кто может достойно представить страну. Я знаю, что у вас вышел новый клип, да. и он сейчас стримко набирает популярность. Расскажите про него. Про что он? Да, это замечательная песня, я очень люблю ее, и замечательный клип на самом деле все было просто Мы, я искал режиссера и просматривал клипы разных артистов остановился на одном из моих любимых украинских артистов и мне очень понравилась видеоработа я загорелся мыслями что вот хочу чтобы мне снял этот же режиссер потому что это круто и слава богу звезды сошлись так что все получилось видео от тараса голубкова очень здорово было работать на площадке, мы работали сутки, но они так весело пролетели, с учетом, что песня очень драматичная, и все там достаточно так серо, стильно и красиво сделано. Мы много улыбались на съемках. А песня, наверное, о поисках себя, о потере себя, о, тем, о, о том, с чем сталкиваются многие из нас на каком-то этапе, когда ты не понимаешь, что тебе делать дальше, как тебе двигаться, куда идти. Это отчасти то, что мне приходилось пережить, и я уверен, что многим людям приходится с этим сталкиваться. А про что вы пишете свои песни? Это всегда разное. Очень, ну, в основном, конечно, вдохновляет всегда то, что происходит конкретно в твоей жизни. Личные переживания, личные победы, личные неудачи. То есть то, что трогает тебя больше всего и окружающий мир. В общем, можно, можно вдохновляться многим. Ты можешь вдохновиться, не знаю, какой-то историей своего друга, своей подруги, какой-то историей, которая действительно тебя тронет. И после все это выливается в музыку. У меня так бывает. Чи завжди вы перебываете в таком стане натхнения? Чи бывают периоды? На самом деле я очень, вот, я очень редко пишу, очень редко пишу музыку, но если пишу, то всегда знаю, что это вот не просто так, так скажем, потому что это должен быть для меня какой-то сильный эмоциональный момент, чтобы я сел за клавиши и смог что-то родить, так скажем, что-то стоящее. Расскажите про ваши планы на майбутний. Про что мрете? <клес> ну, у нас сейчас активная гастрольная деятельность. Вот уже в эти выходные у нас концерт в Харькове, и после концерта я полностью погружаюсь в запись своего уже дебютного альбома. И у нас еще много планов на лето, которые я не хочу озвучивать, потому что боюсь все время Секре? говорить, потому что как только я скажу, сразу бывает такое, что все меняется. Планов правда много, и я много работаю над ними. Что ж, я вам дуже дякую за эту чудовую разговор. Я вам желаю успехов и натхнення. Дякую. Дякую. Сегодня у нас у гостях был Владислав Курасов, а мы с вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду еще много интересного.